Вечерний дым над городом возник. Куда-то вдаль покорно шли вагоны. Вдруг промелькнул прозрачный анемоны в одном из окон полудетский лик. На веках тень, подобием короны лежали кудри. Я сдержала крик. Мне стало ясно в этот краткий миг, что пробуждают мертвых наши стоны. С той девушкой у темного окна, видением рая в сутоке вокзальной, не раз встречалась я в долинах сна. Но почему она была печальной? Чего искал прозрачный силуэт? Быть может, ей и в небе счастья нет. Я помню ночь на склоне ноября. Туман и дождь. При свете фонаря ваш нежный лик, таинственный и странный. По-дикенсовски тусклый и туманный, знобящий грудь, как зимние моря. Ваш нежный лик при свете фонаря. И ветер дул, и лестница велась. От ваших губ, не отрывая глаз, полусмеясь, сплетая пальцы в узел, стояла я, как маленькая муза, наивная, как самый поздний час. И ветер дул, и лестница велась, а на меня из-под уставших вежд струился сон сомнительных надежд. Затронув губы, взор стремился мимо. Так Серафим, томимый и хранимый таинственную святостью одежд, прельщает мир из-под усталых вежд. Сегодня снова Диккенсова ночь. И так же дождь, и так же не помочь ни мне, ни вам, и так же хлещут трубы. И лестница летит, те же губы и тот же шаг, уже спешащий прочь, туда, куда-то, в Диккенсову ночь. Не любовь, а лихорадка, легкий бой лукав и лжив. Нынче тошно, завтра сладко, нынче помер, завтра жив. Бой кипит, смешно обоим, как умен и как умна. Героине и героям я равно обольщена. Жезл пастуший или шпага, зритель бой или гавот. Шаг вперед, назад, три шага. Шаг назад и три вперед. Рот как мед, в очах доверие, но уже взлетает бровь. Не любовь, а лицемерие, лицедейство, не любовь. И итогом этих в скобках несодеянных грехов станет легонькая стопка восхитительных стихов. Короткий смешок, открывающий зубы, легкая наглость прищуренных глаз. Люблю вас, люблю ваши губы и зубы. Вам это сказано тысячу раз. Еще полюбить я успела. Постойте, кажется, руки у вас хороши. В долгу не останусь, за все успокойтесь, воздам неразменный деньгой души. Посмейтесь, пусть нынешней ночью приснятся мне впадины чуть улыбнувшихся щек. Но даром не надо, давайте меняться. Червонец за грошек, смешок за стишок.
Уж сколько их упало в эту бездну, разверствую вдали. Настанет день, когда и я исчезну с поверхности земли. Застынет все, что пело и боролось, сияло и рвалось. И зелень глаз моих, и нежный голос, и золото волос. И будет жизнь с ее насущным хлебом, забывчивостью дня, и будет все, как будто бы под небом и не было меня. Изменчивый, как дети в каждой мине, так недолго злой. Любивший час, когда дрова в камине становятся золой. Виолончель и кавалькады в чаще, и колокол в селе. Меня, такой простой и настоящий на ласковой земле. К вам всем, ни в чем не знавшей меры, прощения обид, я прощаюсь требованием веры и с просьбой о любви. И день, и ночь, и письменно, и устно, за правду, да и нет, за то, что мне так часто слишком грустно и только 20 лет, за то, что мне прямая неизбежность, прощение обид, за всю мою безудержную нежность, слишком гордый вид. Подсказывайте, я не забыл. За смирительных событий, за правду, за игру. Послушайте, еще меня любите за то, что я умру.